В прошедшие выходные миллионы христиан православного вероисповедания отмечали Пасху. Украинские волонтеры в эти дни отвезли главные символы религиозного праздника на передовую. Праздник Пасхи на горе Карачун в Славянске военным устроили активисты, которые собрали для бойцов Национальной гвардии традиционный обед. Подробнее в сюжете корреспондента ОТВД. Собрались миром, как обычно. Народ армия едина. Мы такую объявили акцию в Фейсбуке разместили, но ну, так среди друзей, кто хочет для желающих помочь ни в коем случае, там никаким другим способом, кто хочет э, помочь собрать. Э, Волокодний кошек для украинского солдата. И люди ведвукнулись. Откликнулись люди. Одни купили яйца, другие сидели, расписывали их несколько дней, пекли Пасхи. И, ну, такое условие было. Акция должен быть какой-то пакетик. Там должна быть для солдата Пасочка, одно-два яйца и поздравления обязательно. Мы сможем накрыть стол для солдат и порадовать их домашней обстановкой. Они, конечно, хотят скучать за домом, хотят домашнего праздника. Мы заступили на ротацию. Здесь мы с 4 мая. Вот мы здесь пробыли чуть больше, ну, почти полтора месяца находимся. А, знаете, в принципе, мы, мы, когда приехали, было немножко сложно. И сложно именно с обустройством, потому что мы приехали, у нас не было почти никакого инвентаря, у нас ничего не было. Но, слава богу, вернее, не Бога, а волонтерам больше. Волонтерам большое спасибо за то, что они с нам помогли». Отмечали события и в окрестностях Мариуполя, где на побережье Азовского моря базируется одна из аэромобильных бригад военных сил Украины, куда праздничный обед доставили священнослужители. А навіть у часі війни наші воїни і роблять все для того, можливе, щоб відзначити в належний спосіб по звичаю нашого народу, нашої церкви, відзначити цей святий великий день воскресіння Господнього Пасхи. Бо кожен з нас виконує свою працю. Один є робітником, інший є селянином, ще інший вчителем. А вони є воїнами, але всі ми є покликані також бути дітьми Божими. Православные, если, скажем так, которые относятся ближе к, ну, скажем так, католической церкви. Ну, это никак не влияет на сегодняшнюю ситуацию. Потому что мы в армии. И здесь особая разница, в какая вера, в кого веришь. Здесь. Мы верим все в одного Бога, который есть один. А направление церкви, ну это уже исторически сложилось. 12 апреля 2014 года в Славянск захватили боевики незаконной вооруженной организации ДНР. Город прожил в оккупации 84 дня. Журналисты общественного телевидения Донбасса пообщались с жителями Славянска и вместе вспомнили события того времени. 12 мы шли святить вербу, еще по этой дороге прошли, а Пасху уже 20 уже мы обходили по той стороне. Уже тут было заложено все мешками, заблокировано, все стояли в камуфляжах, в форме. Да, очень помню. помню. Самое страшное? Самое страшное, когда стреляли по городу. Очень страшно. Я в Николаевку перебралась к дочке, но там такое было, что я не... Вот это Мариуполь обстреливали, я плакала. Вот это все. Были. Что самым страшным было? Может... Помнишь, самое страшное, когда самолет летел вот так над твоей головой и летчика видно было. Вот это было самое страшное в моей, например, <с <с жизни. А как вообще тяжело жилось? Ну а как же? Конечно тяжело. Во-первых, морально очень тяжело было, когда улицы пустые, ветер гонит одну пыль, нигде ни единого человека, где-то стоит бочка с водой и очередь там несколько человек не стоят. Ну а во-вторых, вообще страшно было. Все было самым страшным. Шо, что шел по городу, и были вооруженные люди, непонятно какие, требовали документы предъявлять. Не чувствовал себя днем спокойно. Я вот э, вчера шла ночью домой, ночью одна на Черевковке. Мне не было страшно. А тогда я среди дня боялась идти. А в то время было не машин, одни собаки бегают, отпущенные с ошейниками тишина и спокойствие. Я имею в виду в это самое. Бомбежки. Не было воды. Не было воды, не было ни света. Продуктов не было.